Приветствую, друзья! Очень давно не охотился в метель. Прям аж сильную, жесткую такую метель, как сейчас. Прямо все сносит, деревья гнет. И вполне удачная охота получилась, я вам скажу. Вышел с утра, где-то 8:30. Сейчас время без 20 час дня. Утром выпил только кружку кофе и 3 печеньки. Все, больше во рту крошки не было, ни воды, ничего. Хожу без рюкзака, ничего нету. Только винтовкой, и все. Вот крышки, когда не берешь, происходит такая вот ситуация. Снег. Ну, сдуешь, он как бы немножко белый, но потом обсыхает и нормально. А так, в принципе, как немножко молоко, но видно. Микрофибру с собой опять не брал. Сегодня охота на тетерева. Правда, немножко заморался. Хочу вам показать охоту, как охотился сегодня в такую погоду. Не, в ненастье охотиться тоже можно, вообще без проблем. Тем более охота с мелкашкой. Но было бы с ружьем, можно было бы попытаться даже 2 добыть. Потому что охота получилась немножко как бы на лунках. Вылет, посадка и сразу же бах, и готово. В принципе, первая фокалка удобно, но кратность минимум 8. На 8-й кратности стрелял, получилось все четко. Мелкашка та же самая. Давайте немножко об инструменте поговорим, как обычно, потому что многие люди смотрят первый раз, не все же постоянные зрители смотрят фильм. Мелкашка HZ 455, Сталинс, ствол нержавейка, белый, покрытие софтач, вот такое вот исполнение. Вообще нравится эта модель, просто изумительно. Добывал с нее уже довольно-таки много. И это, кажется, уже 18 тетерев за этот сезон, но один только был с ружья. Прицелом пока охотится тем же самым. Уже весь декабрь. Это Артелф 3/18/50. 3/18 кратность, минимальная тройка. Но на 3-й кратности, конечно, стрелять будет крайне неудобно. Но сетку видно, я скажу, видно. Если включаешь подсветку, 11-й режим, изумительно. Может даже на коротке работать, если даже в лесу. Вообще без проблем. А для стрельбы по птице, например, кратность от 8. Очень удобные. 14 милов позволяет стрелять на далеко. Метров примерно 270-280 до звука можно дотянуться спокойно. Косачий хороший, крупный. Вот такой получился. Но это еще все в фильме, видите, как это было. Подход был не один, подкрадывался еще к стаям. Стаи сидели на земле, крался на пипец, было тоже очень интересно, так что посмотрите. Мазал, конечно, но что, как не промазать, когда стреляешь вот так вот с рук. И более полкилометра пешком в целину пройти, после этого еще и стрелять. Облокотиться некуда, трава высокая, не лечь ничего, только полустоя. Ладно, как получилось. Наблюдал сегодня лосей, лосенок был, потом бык бежал через поле тоже. Выхожу утром еще, он несется прямо. Ну, я его напугал, походу. И все. А лосенок какой-то немножко беспутный был. Пришлось ему даже вот так вот руками немножко помахать, чтобы он хоть чуть-чуть пробежался. Лосенок, походу, корова. Может быть, убили корову, либо просто она его отогнала каким-то образом, не знаю. Но он один был. А может, корова где-то была там в лесу. Ну, хотя он от леса метров 100 где-то был. И вот он в лес этот потом и убежал, конечно. Тоже было интересно. Вот так, прицел очень неплохой. Артел в 3/18/50. Очень неплохой прицел, мне понравился. Труба 34, широкий угол обзора, кольца низкие. Тоже 34, само собой. Прицел русифицирован на русском языке. В метрах параллакс, не ярда, как в обычных прицелах, а здесь уже идет в метрах. От 15 метров до 500 и бесконечности. Крышки, вверх-вниз, сетка в мрадах, один клик равен 1 сантиметр на 100 метров. И получается, что один мрад у нас 1 мил по сетке, это равен 10 сантиметрам на 100 метров. Соответственно, если стреляете сверхзвуком, 20 сантиметров на 100 метров падения пульки, цельте сколько? Равно 2 мила. И вообще проблем никаких нету. С этого прицела до 220 метров стрелял, по гонгам попадания были четкие, так что нормально. Но в охоте так не получится, потому что в охоте, как обычно, это ветер, какие-то условия неестественные, стрелять будет неудобно и все такое. А этого стрелял вообще с рук тоже. Попал нормально. Сегодня утром не попал, а здесь попал. Еще в полях ходил там тоже. Но это вообще посмотрите. Так что смотрите, будет интересно. Линза 50-ка. Есть идут стринги прозрачные, их можно было, конечно, одеть и с ними охотиться, но что-то не люблю пока эти все колпачки, стринги, охотюсь пока так. Снег напал, сдунул, он быстренько обвеяло, ну, на морозе как бы, и он высох. А так, если, конечно, пар изо рта попадает, это как получается водная такая пленка, но она высыхает быстро. Ну, теперь можете посмотреть фильм. Также не забываем подписываться на телеграм-канал мой, там я веду тоже эту охоту, конкретно все показываю, фото, видео, там все есть. Телеграм-канал «Охота и рыбалка в тайге», Коми.
Лосенок стоит, интересно, один. Корову не вижу. Побежал, побежал. Сегодня ветер сильный. Метелька. Все, ушел. В такой пойме кормился ветками. Лосяра побежал. Кормился, похоже, здесь. Сейчас метель, так ближе подходишь. Кот ушел вправо. Ну ладно. А вон он, вижу еще даже. Между кустами бежит. Все, исчез. Ладно, пусть. Опять лосиные следы. Свежак сегодняшней ночью. По ним пока иду. О, даже шерсти осталось. Метель. Снег тащит весь. Наверное, последние разы уже целик иду охотиться. Именно что так вот. Без лыж. На улице не холодно, минус 10. Только ветер сильный. Зайцы набегали. Лоси погрызли. Заяц может выбежать с канавы. Тетерева сидят. Вон они. Ветки мешают. На поле сидят. Дистанцию не измерить, потому что снегопад идет. Прямо на поле сидят, вот это да. Там еще один. Надо как-то подкрадываться. Как бы к ним подойти? По канаве там палки. Тихонько можно попробовать. И будут метров 70 до них. Дальномер работать не будут, потому что снег и ветер сильный. Справа налево. Сидишь штук 10 минимум. Будем пробовать. Не знаю. Постараюсь заснять, но если не получится, буду просто стрелять. Только стрелять еще как с рук, что ли. Тут тоже не пролезешь. Как бы тут пролезть-то? Блин. Все густо.
стрелять с рук. Уже близко. Метров 40-50. Через траву. Не попал. Стреляя с рук, хоть с колена, хоть как, блин. Расстояние неизвестно, то ли 50, то ли 70 метров. Мотыляет вот так вот, тем более запыхался, шел, сука, по снегу. И вот они сидят в поле. Повезло, хоть нашел, жалко, блин. Улетели. Ай, хрен с ними. Главное, подход был. Добыл, не добыл. Как получится. Палочка, хоть сошка была бы какая-нибудь. И там с деревьев не выстрелить тоже. Они стоят-то в яме, а не с боков. Получается, не дотянешься по высоте, метр не хватит еще. Вот такая метель. Сидят в поле прямо на снегу отдыхают. Тетерев, наверное, 20 было, может, побольше. Какой-то выстрел тихий был, конечно. Не замерзли ли патрончики. Можно разрядиться. Магазин пока в теплый карман убрать. Ладно. Что делать? Идти дальше куда-то надо искать. Погода то и плюс. То, что ветер и снег, метель. Подойти можно ближе, вон подполз. Я не знаю, 50-60 метров было. Может 70. Дальномер даже не доставал. А он не покажет. Снег перебивает. Жарко. Тяжело идти, все равно валишься. По колено, ровно по колено и даже выше местами. Здесь трава. Лосей только насмотрелся. Лосей больше можно увидеть, чем тетеревов пока. За утро сейчас двух уже увидел. Лосенок и бык бежал через поле. Че я иду так? Я же не думал, что он там где-то кормится или лежит, что он там делает. Успел хоть заснять. И то хорошо. На тетерев поохотимся, походим. Также с мелкашкой, чизеткой. Вот это да. Пока в этом поле. Сейчас буду переходить на ту сторону полей. Может, там хоть накатка идет снегоходная какая-нибудь. Также без лыж, потому что лыжи с собой не брал. Вообще не брал, их нет у меня. В целом-то не есть, но не с собой. В общем, понятно, нету. Наконец-то вышел на дорогу. Лесовозная дорога, но, видно, не ездили уже, может, недельку. Снега сантиметров 3-5 навалило на ней. Но колея широкая, и это радует. Немножко обсох даже уже. Иду минут 10 по ней. А то до этого по сугробам ползал, там вспотел весь, как не знаю кто уже. Там где-то вдалеке должна быть, если не ошибаюсь, кажется, заброшенные деревни и поля. И вот березняки, говорят, там тоже тетерева есть. Я там не бывал никогда в жизни. Навигацию даже включил, чтобы примерно понимать, где я нахожусь и что дальше. Но я думаю, в метель тетерева сейчас на деревьях не будут. Хотя снег уже перестает, может и вылетят. Сейчас вся птица на снегу. Как вот та стая показала первая.
Но обычно метель, да, их на деревьях не найдешь. Лося можно тоже увидеть без проблем здесь. Такие места очень интересные. Походим. Все. Завалило просто снегопадом, все жестким. Резко пошел. Все аж бело стало, видимость метров 150. Дальше даже птицу не увижу, если что-то и будет. Она и не будет сидеть. Немножко погодку выбрал, конечно, не особо. Кто его знает, может зайца увижу. Может где-то с лунок подниму. Всякое может быть. Они тоже бывают возле дороги. В лунки падают. Так поглядываю, конечно, везде. Может где-то так увижу на снегу сидящих, как тех. Дятел, что ли, долбит деревья. Тихонько иду, пока ничего не вижу, не слышу. Для телеграм видосики снимаю тоже. Так что в телегу переходите, подписывайтесь тоже, смотрите, кому интересно. Там бывают такие бомбические моменты, которые фильмы не вложишь, снятые на телефон. Вчера лосей тоже сыну показывал, ездили. Лосиха с двумя лосятами бежали. Красиво так было. Далеко, конечно, метров 300-400 может быть. Все зарастают поля советских былых времен. Просто все зарастают сосной, елкой, вот такими деревушками, деревьями. Кустарники, красноярник, ива. Вот этими кустами. Скоро будет единая кормовая база для лося просто. Земли сухой не останется, все будет в кустах. Лоси погрызли стволы лиственных деревьев. Обчесали прямо своими зубами со всех сторон, где только можно. Впереди сосничок наблюдаю. Вот эти терева сейчас могут быть. Они под соснами от ветра спасаются тоже сейчас. Спокойно могут вылетать. Уже поднимал не раз так. Вообще свежий след. Только-только попрыгал. Лосяра. Смотри, какими прыжками шел. Большущими. Может, я там пока шел, испугал меня. Ну, испугался и упрыгал. Либо раньше. А это крупный бык, наверное, был. Вообще свежий след. Где-то что-то покопался. Посмотрим. Копытом ударил чисто. Лунку убил. Может, это лежит между соснами. Спокойно можно видеть. Приятно ходить там, где много живности разной. Тем более зверя. Тоже след интересный. Походу, не знаю, может, волки прошли. Кабан бы сейчас бы шел бы и бродно бы. Пузом бы тер бы, канава бы такая была бы. А здесь как бы более-менее поверху. Но лапа видно длинная. Дорогу перешел. Вот такая лапа крупная. Вот моя нога, если брать. Что-то могло быть. Лось ходит тоже в широкую ногу на распашку. А здесь именно как узенькая канавка. Может, волки. Они здесь тоже есть. Пришел оттуда. Видите, да? Ветки чистые, без снега. Там в снегу лось кормился. Тут прямо и лежал в этом месте. Такой крупный был. Уже позамерзла. Это сегодняшняя ночь. Копыта здоровый бык. Так, сугробы какие. Тут всю дорогу сполосовал и сходил. Сейчас уже буду заходить в лес, походу. Никогда здесь не был, первый раз хожу. Надо изучать места. Смотреться на будущий охот. Ой, даже в кустах ползал, все выходил.
Вон следы. Здоровенные копыта. Тут где-то и живет, наверное. Дошел до открытого поля, где лес лежит. Делянку вырубали, складывают, увозят. Бревна. Даже не знаю, дальше идти стоит, не стоит. Сколько прошел, даже намека пока не видел на птицу. Так дорога, походу, туда уходит. Есть ли смысл только. Чем дальше уходишь, точнее, чем дальше заходишь, тем дальше выходить потом. Вот и думаешь, я уже так уже минут, наверное, 40 топал. Примерно, не засекал. Ветреная погода, тетерев не будет на деревьях, шансов очень мало. Надо подумать, что и делать дальше. Только что в том направлении вот так вот пронеслась стая тетеревов. Опять же штук 20-25 примерно. Где их там найдешь? Шли на бешеной просто скорости. Перелет какой-то шел. Они шли низко. Не то что на деревья, а как-то высоковато. Может, где-нибудь облетят и сядут в поле там. Скоро поле будет с левой стороны выходить. Может, где-то там. Куда-то хорошо летели. Ну хотя бы что-то увидел здесь, значит тетерев тут тоже присутствует. А еще места тетеревины. Вон такие поляны, березки. Береза сейчас их основная кормовая база. Откусывают бруньки, почки, кончики веток. Там по 3, по 4 миллиметра, по 2, да. И ими питаются, набивают полные шары зоба. И потом тихонько в снегу в лунках переваривает. Не вижу. Зимнее солнышко вышло. Проглядывается из-за туч. Сейчас посмотрю, куда еще двинуть. В этой степи ничего не нашел в итоге. Прошел где-то чуть более 4 километров. Толку нет. Вот стая тетерев только пролетела над головой. И все. Ну и множество троп, следов, погрызов, лосей. Солнышко выходит. Даже так немножко радостно на душе становится. Потом до марта жди его, да? Нормального солнца. Но оно уже выше стало, чувствуется. Это уже не декабрь. Это уже январь, уже середина месяца скоро. Снова погода попортилась. Метель пошла. Все так же шагаю. Но здесь пониже колена, но все равно. Где-то косачек летел. В ту сторону видел. Возможно, они тут где-то сидят. Ну и погода. Вроде только что-то переставала, и опять засыпала. Жестко. Канавы пошли опять. Ух ты. Снега очень много. Косача пострелил. Вот он. Может. Ну что, добивать тебя или как? Отсюда. Чтоб не улетел, просто боюсь. Блин.
Не знаю, куда ему попало. Но он еще живой немножко. Вот это метелище наступило. Он с лунки вылетел и сел прямо на березку сразу же. Я бах, он упал сюда и все. Ну, с полем. Ладно, добираю. Что-то такие жесткие метели я уже давно не видел. Видимость нулевая. Трофей, главное, есть. В такую погоду добыть ужас. Просто отлично. С лунки вылетел и сел тут же. Вот такое место, видите, трава. Они здесь любят. Где-то он здесь вылетел, тут же на березу. Вот там вот и сел. Бах, и все, готов. Очень неожиданно. Бывает такое редко, конечно. Еще один полетел в ту сторону. Сейчас так, немножко пройдусь еще. Осмотрюсь хотя бы чуть-чуть. А так с полем, блин, в такую погоду тетерева взять. Это чем хуже погода, тем больше добудешь. Так оно и есть. Птица уже залегла. Вот снега много по колено и в траве. Хорошо я сюда пошел. Ужас, метелище. Просто ничего не видно. Ладно, пройдемся еще немножко. Полчасика еще похожу и хватит. Очень рад такому трофею. Резака не было, ничего не брал. Может, еще где вылетит, конечно. Вот тут могут на лунках быть тоже. Фу. Второй сюда полетел. А не найти будет. Он сейчас по-любому на нижнем ярусе где-то сидит в кустах. Или в елку забурился. В такую погоду на чистом вряд ли будут сидеть. Шапки снега еще сыпают с деревьев. Ладно. Больше никого не вижу. Самое интересное, тетерев, походу, только 2 и было. Не более. А где вся стая? Может быть, само ядро где-то было в другом немножко месте. А я его прошел стороной. Это обычное дело. Это, может быть, боковые были. Поэтому вылетел и сел сразу же. Но это просто везение. Обычно так не бывает. Крайне редко. Второй полетел куда-то сюда, но сколько уже прошел, пока ничего не вижу. Как вижу? Он уже улететь уже мог 10 раз уже за это время. Тем более такой лес густой. Ветер успокоился немножко. Метель прошла. Видно, такой циклон жесткий принесло. Чуть не унесло меня тоже. Видимость нулевая. Вот так вот крутанись, потом не найдешь, откуда и пришел даже. Вот так вот бывает. Охоту буду заканчивать. Буду выходить тихонько. Уже последние минут 15 топаю. Или 20 даже в сторону уже машины. Чтобы не шибко далеко осталось. Еще минут 15 может топать. И на месте. А так вот такая охота получилась. Очень трудовая. Ходить в январе вот так вот, без лыж, просто тяжело. Было несколько подходов. Утренний подход, сейчас подход. Ну как сейчас, это не подход, это просто случайность. И получается, стая тетеревщик пролетела над головой меня. Понятное дело, здесь снять не получилось. Они просто прошуршали очень быстро и все, на полном ходу. Ну, лося еще видел 2. Видите, метель, слышать не хуже. Поэтому к лосю можно подойти тоже спокойно на выстрел. Ну, лосенок-то я не скажу, что там конкретно подошел. Просто стоял, из-за бугра выхожу, вот он стоит. А большой уже конкретно, да. Тот учил меня, услышал и понесся. Но я особо там тихо-то, конечно, и не шел. Ладно, давайте, счастливо всем, до новой встречи. Такая была охота с мелкашкой в январе. С полем, пока.